Всем привет, меня зовут Артем, и сегодня мы будем играть в Roblox симулятор чихания. Я вообще не знаю, что тут делать. Я только сейчас увидел. И что здесь делать? Я вообще ничего не понял. Ну сколько уже ждать? Я уже устал. Все. Вот симулятор чихания. Готов. Я чихаю. Радиация. Давай. О. Не. Точки заражения. Это что? Самолет даже невидимый. Внутри. Самолет. Ты рабочий? Сейчас на людей буду кашлять. Я сам уже заражаюсь. Заражение реально пошло какое-то. Новости. Смотрим новости в эфире. Апокалипсис чихания. И что здесь? Ничего не понял. На английском. Вообще непонятно, ребят. У нас в городе произошел апокалипсис чихания. Всем до свидания. Ну сколько ждать, ребят, я не понимаю уже. Новости показали. А вот обычные люди наши. Вот, пожалуйста, выберите предмет. А у меня нету. Нет. По чиханию. 8 очков. Нету. Вот. Как много. Не, у меня вообще нет очков. Никаких. Надо его заражать. Вот мне нужно. Больница. А где тут обычные люди? Что это за шляпа? Непонятно. А вот и люди. Зомби. Вот. Еще. Заражу тебя. Или тебя. Вот, тебя заразил. А если тебя, вас обоих. И тебя. Вот, тебя. Все. Я зомби. Я заражаю людей. А это кто? Такие. Только они голые. Все, стали зомбаками. А вы что? А если зомби... Снова. Не смог.
Вот, тебе голенький. Так, химика. Вот. Не, попозже. Надо еще пару. У меня сейчас только 23, а не 35. Все, тебя. Просто заражать. Это реально легко. Скажите, ребят. Ну, на этом мое видео заканчивается. Всем пока.